Пролунав третій дзвоник. Володимир Миколаєвичу, скажіть, як ви опинилися в Полтаві і що ви взагалі робите у Полтавському театрі імені Миколи Гоголя? Була проблема вже давно з кругом сцени. Предложив мені приїхати подивитись. Я приїхав, подивився, зробив виводи, об'ясував ситуацію. Розказав, що нужно сделать для того, щоб круг почав працювати нормально. Ну, а сейчас ми приїхали і делаємо його окончательно. Коли і як було прийнято рішення про здійснення подібного ремонту? Ну, коли останній раз вже зупинився. Зупинилось коло у нас. Це був травень місяць, і взагалі то ще раніше ми домовлялися з лайтеком, це одеська фірма велика, яка приїжджала, дивилася, казала обйом робіт, а потім, коли в них сталося, що їх в Одесі розбомбили, вони відмовилися. і тоді... Випадково ми вийшли просто випадково на е, Володимира Миколаєвича і запросили його, він приїхав, подивився і сказав, що да, він може зробити весь цей об'єм роботи. челепяту, которая сзади меня находится. Средняя. Много работы было. То есть те недоработки, которые были допущены во время строительства, возможно во время ремонта, капитального ремонта после пожара может быть. Сейчас вот поснимали все катки вокруг опорные. Тоже очень много проблем. Все устраняем, все везде понемножку, понемножку. И в конечном итоге сейчас завезли на завод нам протачивают блоки, башмаки опорные на лебедке. И когда мы получим этот заказ, мы начнем собирать лебедку в машинном отделении, запасовывать трос, и будем налаживать привод. А потом будем заниматься каждым опорным катком, который 12 штук. На каждом катке опор 12 штук, вернее говоря, на каждом опоре по два катка. И будем потихоньку их выставлять на отметке и выставлять в плане. Все будем делать при помощи лазерного УЗИ, уровня и лазерного указателя, который будет показывать на как расположена ось в пространстве каждого опорного катка. Я такую же аналогичную работу делал Херсоне. Сейчас все очень работает прекрасно у них. Они очень остались довольны. Я думаю, и здешний директор Полтавского драматического театра будет тоже доволен нашей работой. Сделали вот эту верхнюю часть опорный башмак средний. Мы его закрепили, сняли его, очистили там, кошмар был, конечно, поставили, вот, видно, красные планки фиксаторные. Завели, завели туда проводку, все подсоединили, так что оно в комплексе уже выполнено готово. Угу. Можно отсюда нырнуть с той стороны, посмотреть, угу. что там делается. Можно выйти с этой стороны. Угу. А здесь только с этой стороны, а там за стенкой только на ощупь. Руки засовываешь и начинаешь ощупывать. Юра, дай ключ. Насколько там ключ? А вот этот на седной, вон он там, Юра, на табуретку ставим. выше, Юра, не в дырку, выше. Я вижу, вижу, вижу. Выше туда. Вот, стоп, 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 тихо, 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 стоп. Сейчас, сейчас, сейчас. Я подаю, Володя. Подожди, не подожди. Пане Юрий, что вы сейчас делаете? Что это такое? Продаем, заправляем трос. На, на круг, чтобы крутился. Ну что, уже на тяжку. Я, короче, вытягиваю его на пол. Почти. Да, вытащи его сюда и сюда подай. Надо было а здесь притормозить, подай, что я пришел. И... Ну, откуда я ждал? Ты сказал, тянуть, я и тяну. будет геометрия вся соблюдена то механизм будет работать без заеданий без скрипа без прикосов будет шелестеть будет работать хорошо без дополнительно лишнего сопротивления так что вот так ну давай-ка сюда его будем так спокойно равновесие держать бупа как в атлетическом зале только в зале нужно деньги платить за помин. На я сейчас его сюда подгоню. Так, тихонько спину прямую, легонечко давай, дедушка. Поднимайся за стапель. А я могу ножки поставить. Вот, она крутится, она же легко сейчас крутится. Держи, держи, держи. Все. Так, Все. давай теперь да. я поднимаю, Володь. А я, я двигаю. А, Нет, подожди. Вот так. Я здоровый. Ну я же вижу. Ну смотри, а теперь ты регулируешь. А он крутит так тяжело, я не знаю на сколько ему. Потому что ему... там же скрут тяжелый, 12 тонн сцена. Ну что тяжело, нормально. Э? Раньше вообще крутить нельзя было. Закончили ремонт полностью. Лебедки, натяжного устройства поставлен на место заведен канат, запретен. И сейчас испытание крутим попытаемся проверять, как она присеет. Там, когда все это сделаем, он должен кататься легче. Это правильно, он станет наши все катки. Проверим все катки, чтобы они катались, нигде не кленило, ничего. А так неизвестно, где-то там цепляет, перекошенные. Когда они будут выставлены по лазеру, тогда будет совсем другое дело. Как все они сделают, два деда, вот этот трос затянут. Мы девятером, кажется, еле затянули, а мы с ним за 40 минут. 40 минут вдвоем поставили, только в двух местах он зубил. Да не за 40 минут, за час. За два часа, За два помню, часа. пока переставляли, потом переделали еще час не, или два. Я имею в виду с вами, что когда уже пошло. Пусть два часа. Перший запуск кола після всього того, що ви зробили. Зараз буде профілактична перевірка. оживления, так и исправности механизма. Поехали. Собі. Дві людини зробили те, що повинна була робити ціла фірма велика з інженерами, з робітниками, з там і таке інше. І вони це от ще не зробили, але ну вони дороблять це. Ну, це пішло два з половиною місяця, але коло буде працювати, сцена буде працювати. І е, сподіваюся, що на наступний рік ми знову Володимира Ніколайовича запросимо, щоб він. І далі робив якісь роботи в нас по сцені, по механізмам, тому що тут є багато чого робити на сцені. А таких спеціалістів як він таких нема. Він один. А це ви для чого? Для історії знімаєте.